Друзья, слава Иисусу Христу, доброго ранку, Господь благий, Господь царюя, дуже-дуже радимо, что Бог позволяет нам быть разом с вами. Я дуже радию, что у меня есть зустрич с замечательной семьей, біля там пастор Роман, сам с Запорожья, рядом его дружина Лина, и я рад, что мы можем вместе с вами прославить нашего Господа Иисуса Христа. Как вы видите, пастор Роман, он смуглее даже, чем я. Видите, что я смуглый, а Лина тоже такая же смугленькая. И хорошо интересно, что наша дорогая сестра Лина, жена Романа, родом с Молдовы, с Приднестровья. И наш брат, как вы поняли, что, что смуглый, он представляет азербайджанскую диаспору, да. наша сестра молдавскую диаспору, наш брат представляет азербайджанскую, я представляю румынскую диаспору, да. и вот мы вот вместе. Шири широукраинская. Да, но по паспорту я шири да. Моя жена широукраинка. украинка. Я хотел сейчас вместе с вами помолиться Господу, прославить Господа, потому что вот для нас вот, вот время, которое мы провели вместе, это было благословение. У нас была встреча с пасторами не только с Харькова, но с харьковской области, с разных регионов, часть пасторов, которые были в оккупации, мы рады, что они сейчас находятся на украинской территории. Мы вместе служим Господу, прославляем Господа преподавал нам на протяжении дня пастор Роман. И это было хорошее время, хороший материал, такой сильный концентрат. Мы вдохновлены. Я бы хотел сейчас, чтобы мы вместе помолились за Украину, за Харьков, за Запорожье. И когда вы будете молитесь, молиться, помолитесь, пожалуйста, за эту замечательную семью. Отец Небесный, мы так благодарны, что Ты нам даешь эту возможность служить тебе и служить народу Украины. Мы так благодарны, что в это время ты нас призвал служить. В это время ты даешь нам возможность быть светом для нашей страны. Благодарим Тебя. Мы сейчас молимся, потому что мы хотим, чтобы война закончилась в Украине. Мы хотим, чтобы это кровопролитие прекратилось в Украине. Прямо сейчас мы молимся за висковых. Мы хотим, чтобы наши хлопцы, девчата вернулись домой. И вместе с ними мы прославляли и величая Тебя. Господи, мы молимся сейчас за нашего пастора Романа, за его семью, молимся за Лину, за деток, которые ты подарил им. Мы хотим, чтобы они были хранимы там, в Запорожье. Их не сужение ты благослови. Пусть все сферы жизни будут покрыты Тобою, Господь. Дай нам в это время и силы, и свежесть, и видение прославить Тебя, потому что только Ты достоин славы, хвалы, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. А а а Лина, у меня пару вопросов к вам. Первый вопрос, первый, если вы сможете ответить. Вы родились в верующей семье, когда вы обратились к Господу, сколько вам лет было? И также второй вопрос, вот, как вот вы приняли решение выйти замуж за человека смуглого, кавказской да, вот, внешности? Молились вы за это или нет? Потому что моя жена светлая, такая светлая, у нее Глаза серо-зеленые, большие такие глаза. И она все время молилась, чтобы муж ее был похож на не русского, Чтобы он не, не, не был, чтобы был смуглый. Вот так она молилась. И также молилась, чтобы он был или пастором, или бизнесменом. Вот так молилась ну получила, что Бог подали ей пастора, еще и бизнесмена. все все вместе. Но иногда она мне говорит, что, ну я молилась, чтобы чтобы он был, но не настолько, как ты такой не не, не русский. Ну сейчас, может, не модно сказать, не русский, там не украинец. Как вот расскажите, пожалуйста, как вы обратились к Господу или с вершивы семи и непосредственно на второй вопрос. Я и я как бы из православной семьи, можно так сказать. Мы ходили, как всегда, как все православные, то есть на Пасху, в лучшем случае, раз в год в церковь. И, то есть, была в детстве я в Баптистской церкви какое-то время, но как Господь меня не коснулся, и, в принципе, я жила, как и раньше жила, и моя семья также жила. И, то есть, мне когда было 26 лет, у меня было такое тяжелое состояние, ну душевная тяжелая, у меня была пустота внутри. Я понимала, что я в тупике, и я хотела изменить свою жизнь, я хотела что-то сделать, чтобы моя жизнь изменилась. Я не хотела больше жить так, как я живу, Я понимала, что так, как я живу, это в это грехе. Этот грех меня он разрушает. И я тогда училась в Румынии, и когда приехала в Молдавию, домой, я на каникулах, мама говорит, идем в церковь домашнюю группу тогда. Это была домашняя группа, говорит, ну, я говорю, ну, идем. И я пришла, там было несколько человек, и был пастор, и, он... и там мы сели за стол, и он чисто Евангелие говорил мне о Христе, который умер за мои грехи и воскрес на третий день. И я помню тот момент, когда я четко услышала то, что, в чем я нуждалась. И он видел, что я была открыта, и он привел меня к покаянию вечер, и я знаю, что Господь меня родил свыше, и с того момента как бы, я пошла за Господом, я пошла в церковь, и через, там, не помню, через два года я приняла годное крещение, полтора года. И вот до, сих, до, до сих пор это было, пока я покаялась, мне было 26 лет, это в 2006 году, и до сих пор я, Господи, служу Ему, слава Богу. А с мужем, ну я молилась о муже, потому что когда я пришла к Господу, у меня не сильно брак как бы не интересовал, у меня было так хорошо с Господом в церкви, как это я вот у меня такие были переживания хорошие. И в какой-то момент я поняла, что надо простить мужа, как бы и я попросила полгода я заключила завет с Господом, чтобы Господь ответил, дал мне мужа. Я каждую субботу брала пост и через полгода Господь ответил, и я познакомилась со своим мужем романом он я просила у бога по поводу внешности я не просила но просила просто посвященному Господу человеку чтобы он был служителем и чтобы я как бы то есть я за ним бежала в служение то есть он меня тянул как бы служить ну и господь ответил слава богу как бы через год у нас была свадьба и служим Господу и сколько лет вы в браке сейчас уже на сегодняшний 15 день? 15 лет. Слава да. богу. Дети есть у вас? Да, слава богу. Сколько двое, деток? Двое. Две девочки. Две девочки. Слава богу. И дети тоже служат Господу, да, с вами вместе, да? Слава богу. Я хотел спросить, пастор Роман, пожалуйста, вот расскажите вот о вашей жизни, потому что если мы сейчас говорим там Молдова, Приднестровье, Украина, но все-таки есть вот своя вот как-то специфика, что мы понимаем, что мусульманство, ну где-то есть более так ортодоксально, есть менее, но вы не относились так, братья, к, к христианам все-таки. Отец Азербайджанец. Ну, да. а, вот расскажите, как вы обратились к Господу? Если возможно, коротко о вашем обращении. Ну да. Мы понимаем, что религия, она не спасает. Я, допустим, никогда не был атеистом. Но я родился в семье, где говорили о существовании Творца. Путей к Нему я не знал. То есть, ну... Будучи отцом на Кавказе, мы ходили в мечеть, мы относились к мусульманской вере, исполняли какие-то традиции, которые там э, присущи э, той местности и тому народу, который там живет. Э, находясь там в Украине, здесь я ходил в православную там, церковь, когда надо, точно так же. Вот. И э, что меня привело к, к Иисусу Христу и почему я стал верующим? Потому что в молодом возрасте моя жизнь она разрушалась я был в зависимости, я был в криминале. И однажды у меня произошло, что Бог совершил чудо, пришла свобода. Я не знал, что это Бог. Бог освободил меня от наркотической зависимости. И два с половиной года я еще находился в криминале, я еще был в, полностью в этом сообществе негативном, но Каждое утро, я просто в потрезвом вставав, я задавал себе вопрос: слушай, что это произошло? Этого не должно было быть, я должен был умереть. Большинство моих друзей уже погибло. Я живой, это не от меня. Я убежден был, что это не сила воли, не мои убеждения. Mm -hmm. Какие-то решения я принимал, потому что я и принимал решения, и пытался силой воли что-то решить. Ничего не получалось, и много раз пытался, ничего не получалось. А тут оно получилось, что я свободен. Ну и другая сторона, я ощущал внутреннюю пустоту, хоть молодой человек и не знал смысла жизни. И однажды у меня произошла встреча с евангельским верующим, то есть женщина была в возрасте, моей матери где-то она была. И она начала мне говорить о Боге, я ничего не понимал, о чем она говорит. Я говорю, стоп, можно я вам задам вопрос? Она говорит, задавай. Я говорю, должен был умереть. Но я живой, но я не знаю откуда, почему это произошло, но меня этот вопрос мучает. Я знаю, это не моя сила воли. Mm -hmm. И она говорит, это Иисус, который спас тебя. Ah, Когда ah. она говорила эти слова, у меня внутри перевернулось все, сердце просто ну, все. И я начал сильно плакать. Вот просто сижу, слезы текут и говорю ей, это точно он. Это Иисус. Я не понял разумом, как это произошло, но сердце оно отреагировало на это, и я согласился. Но она продолжила. Она говорит, ну ты грешник. Если умрешь, пойдешь в ад. Тебе надо примириться с Богом. Я, говорю, я готов, что делать? Она говорит, да будешь молиться со мной? Я буду. Я первый раз осознанно произнес молитву о прощении грехов, призвал Иисуса как Господа своей жизни, постановил. И после этого она пригласила меня в Евангельскую церковь, Мы начали, я начал приходить, вследствие там, Пошел уже служить Богу, слава Богу. Вау, слава Богу. Это уже больше 20 лет? Это вы уже 24 года, да. 24 года, слава Богу. Слава Богу. Я слава знаю, Богу. что вы говорили вот на нашем семинаре, говорили, что было время, что вы несли служение в Крыму, вы находились, и перед войной, получается, что вы... Расскажите. вот. Да, вот... Мы, мы служили женой в Крыму, там в церкви, и уже служили, когда... Россия зашла в Крым, как бы было а там. Мы были до конца 16 -го года, служили верующим, находились там. Потом мы э слышали призыв господин возвращаться в Запорожье, служить там. Мы в, 16, в конце 16 -го года выехали в Запорожье, служили и служим в Запорожье. Э но я приезжал туда в церковь в 22 году, 21 -го февраля. Э 20 февраля было воскресенье, по-моему, мы благословили посвятили Господу двух mm -hmm. младенцев в церкви Симферопольской. Я выезжал обратно с Крыма уже 21 февраля 22 года перед за два дня до полного войны. У меня еще вопрос, <клес> пастор Роман, вот вы находились там на границе, вы видели все, что там происходило? и Естественно, вы могли бы уехать в Запорожье, ну, в любом регионе Украины могли оказаться, не говоря уже за пределами Украины. Вот что вас заставило, чтобы вы вот остались в Запорожье? Какие у вас мотивы были? Ну, я хочу сказать самое главное, что когда я принял водное крещение, у меня пришло понимание, что я уже не свой. Апостол Павел говорит, вы не свои, ибо куплены дорогой ценой. И не я решаю, где мне жить, с кем мне жить, как поступать, как не поступать, а решает Господь. Я ему верил в свою жизнь полностью. И на момент полномасштабной войны мы находились в Запорожье, и все начали пугаться. Большинство верующих тоже уехало тогда с нашей церкви. Как бы, но знаете, я вопросил Господа, и ранним утром, даже когда я собрался вывести семью, детей и жену. А какое число было, когда вы вывели ну, детей? Да, 24 да. или 26, где-то да. вот так вот. То есть пару дней. Было. Да, пару дней уже было э, полномасштабное вторжение тогда. И я молился, и утром как бы слышу слово, а сила ваша сидеть спокойно. И я же сказал жене, говорю, слушай, я получил это слово. Но э, она говорит, ну тогда остаемся. Я говорю, нет, давай, наверное, детей вывезите. А там будет видно. И они выехали на короткий период, они вернулись потом, но они выехали, и мы активно начали служить. Вся церковь, она подвязалась и очень активно. В каждой, каждой сфере людей, которые нуждаются, мы начали очень активно забирать, эвакуировать отвозить, привозить, кормить голодных, то есть помогать нуждающимся. То есть, ну, во всех Слава. сферах, где мы могли, мы как бы закрывали тех, кто остались, тех, кто не выявил, мы активно служили. И спасибо Богу за жену, знаете, это тоже очень важно. Ведь мы, когда даем брачный союз на венчание, мы говорим и в радости, и в горе, и в болезни, и в здравии, в богатстве, и в нищете, и только смерть да разлучит нас. Жена через короткий период, неделя прошла, она была в Кишиневе у своих родственников, все комфортно, все у нее есть, хватает, безопасно, но она говорит, я не чувствую, что я живу, говорит. Я понимаю сейчас особенно, моя жизнь вместе с тобой осуществлять божественное призвание, которое он нам дал. А я тут вроде все имею, вроде безопасности, говорит, а, а, а внутри пустота. Я как потеряла призвание, говорит, нет. я свернусь. Я говорю, нет, подожди чуть-чуть. Ну и она немного э, э, была там, и потом э, с дочкой вернулись они в Запорожье, и мы вот служим на протяжении всех э, этих лет. Но я бы не хотел подробностей. Но когда жена уехала, что вы почувствовали? когда только вы вывезли ее с города, она поехала. Ну, это всегда тяжело. Это всегда <соединящее> тяжело. <соединящее> <соединящее> я, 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 я чего задаю вопрос? Было я на девятый день войны вывез свою жену, когда самолеты уже летали, бомбили, я с силой. Моя жена не хотела уехать. Она патриотка такая, еще украинка. И я вывез ее из города. Я думаю, что больше не увидимся. И жена не была со мной 21 день, 7 часов, 15 минут и 33 секунды. Wow. Да, и, она, и она вернулась, она вернулась не жить со мной, она говорит я прожила с ним 27 лет в браке, но на тот момент сейчас уже 29, 27 лет мы в браке, я была счастлива, и если Бог хочет, чтобы я умерла, я умру вместе с ним. Потому что она хотела, чтобы я выехал, потому что нет смысла без, без меня, чтобы она выехала, но вернулась, умереть, но Бог дает жизнь, и мы продолжаем. Мне, знаете, что говоришь, когда моя жена вернулась, и походка поменялась, у меня все, то есть Настолько Нет, важно, важно, когда мы важно, вместе, да. да, настолько это важно. У нас один брат говорил, говорит, Рома хорошо, говорит, молится, ходатайствует, и, и город, говорит, меньше обстреливает, говорит, Лина, не уезжай, говорит, а то, когда ты уезжаешь, не дай бог, куда-то неправильно посмотрит, и говорит, потом крыша, говорит, не защищена. Да, это очень важно. Мне тоже говорят, ты как ожил, когда жена приехала, говорит, ты другой стал, говорит, даже лицо поменялось. Да, Эти милые Богу, жены Богу. наши родные, вы наши надхнение. Да, без Богу, вас Богу. мы как рыба без воды, как птица, которая не может оторваться от земли. Так что да. спасибо, Алина, спасибо, спасибо, что ты вернулась, милые сестры, женщины, возвращайтесь к вашим мужам, делайте так, чтобы вы были вместе. Это важно быть Аминь. вместе с мужем. Пастор Роман, я буквально я думаю, что Пару, пару вопросов хотел задавать, вот вы учили нас ну, целый день, мы с утра до вечера, были здесь, проводили встречу. Какое у вас впечатление за Харьков? Потому что, ну что, за прилеты, у вас в Запорожье прилет разрухи, у вас там разру, разрухи. Вот, вот какие у вас впечатления было, вот находясь здесь в Харькове, что вы ощущали, и второе, Какое у вас пожелание для Харькова, для харьковчан? Ну, Харьков всегда для меня это был как бы город красоты, большой масштабный город. Это уровень, это столица первая Украины. И оно ощущается. Ты приезжаешь сюда, конечно, это ощущается. Что... Вот, например, у моей жены, она думала, что в Харькове, по информации, Полупустой город, одна треть минимум разбитая этого города, когда приехала и масштабы, и красота, и все, она говорит, слушай, оказывается все не так, полный город, и людей, и это, слава Богу, слава Богу, и дай Бог, чтобы он был защищен, и какая, какое пожелание харьковчанам и верующим, и может быть и неверующим, которые должны стать верующими? Знаете, мы патриотизм мой выражаем в том, что мы... Верим и призываем, как Библия говорит, да придет Царство Божие на эту землю, как оно есть на небе. Когда мы утверждаем Царство Божие в этом любимом нами городе, мы правильно живем, как Илья Петрович говорит: мы свет этому миру, да, то есть мы свет этому городу. Вот мне желание, чтобы свет сиял и тьма не объяла его, Аминь. чтобы в этот Аминь. город Он погружался в Царство Божие. Царство это законы, правила жизни, это поступки, которые есть у Бога, чтобы они больше и больше были в этом городе, чтобы горожане придерживались божественных принципов жития. Вот это дуже хочу пожелать этому городу, и пусть Бог благословит этот замечательный, красивый, большой город. Слава Господу. Но я бы хотел, если не трудно, помолитесь, пожалуйста, как за Харьков, помолитесь за наших пасторов, помолитесь за Харьковскую область. Очень хорошая да. хорошие пастора, еще хотел отметить, вот я преподавал, во-первых, что люди живые, люди собрались, несмотря на обстоятельства жизни, в которых они приходят прибывают для того, чтобы получать Слово Божье, то есть есть жажда получения Слова Божия, э, созидание в общении, в молитвах, и это все происходило, и люди этого жаждут. Это хорошее духовное, то есть состояние, то есть можно сказать по пятибалльной системе я бы поставил пять состоянию я веры понимаю. тех пасторов, служителей, которых я, я сегодня видел, Бог. и общался на перерывах с ними, то есть видно, люди жаждут, люди переживают, люди в активном служении, люди не, знаете, вот состояние как бы тут бы хоть бы выжить, но они не так. Тут бы хоть бы еще молодежь спасти, тут бы хоть бы еще тех спасти. То есть у людей они открыто видят, видят людей, на которых они призваны влиять, и это горит в их сердцах. Вот это меня удивило, и это на самом деле хорошее состояние. Вот мне это очень на самом деле. Yeah. И я благословляю и помолюсь, то есть, если вы не против. Да. А а. во имя Иисуса мы приходим перед святым лицом Твоим. Дякую тебе за Твою велику милость, Господь, какую Ты являешь блядь. до каждого из нас. Дякуем мы дякуем тебе за милость для Харькова, что Ты Охороняєш це місто, Господь, що Якобі. ти благословляєш це місто, Господь, Якобі. і наша просьба до Тебе, Батька, хай більше твоєї милості буде над Харковом, так. над Харьковскими над людьми Харкова, во ім'я Ісуса Христа. Хай Дух Святий обличить людей, грехи, що не вірують в Ісуса, і буде масове покаяння ще більше у горожан, у містян Господи, Харкова. во ім'я Ісуса просимо тебе, Боже, благослови Господь, благослови, благослови хай світ Сяє в цьому місці, Боже. благослови, щоб, Господь ця війна закінчилась. Ми просимо тебе. Ти віриш, ворог Господь лютує, Господь, і ми ру розрушаємо всі замисли врага душ чоловічних, які проявляються через врага України іменем Ісуса Христа. О, Мы аннулируем все планы дьявола имя, имя Иисуса, Иисуса Пусть будет воля Божья. Мы Аминь. призываем тебя, Бог, который пришел, чтобы имели жизнь, Аминь. И имели с избытком. Пусть жизнь твоя будет в городе в Харькове, в Харьковской да, области. Имя во имя Иисуса Христа благослови, защити благослови. Господь во имя Иисуса, благослови нашу Украину. Молитвы о милости, о том, чтобы война закончилась, Господи, да, благослови Иисус. в тему. Во имя Иисуса просим от Тебя мудрости для наших господ, да, правотеливых Господь. Хай да, будет мудрость Божия на них, боже да. на каждом из них. Во имя Иисуса Христа Божия. Доверяем мы в Твои божественные руки все. И дякуем, что Ты не отвергаешь, но принимаешь наши молитвы. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Спасибо, пастор Лина, спасибо вам огромное. Друзі, скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.